Ребят, всем привет! И сегодня у нас новое видео, как вы видите. И сегодня будет видео история от подписчицы. Вот. И так что погнали. Но перед началом ролика обязательно подписывайтесь на канал и ставьте лайк. И нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видосики. Погнали! Ну и начнем, ребят. Мне написала в инстаграме в личку подписчица с просьбой рассказать ее историю, вот, которая с ней случилась. Вот, поэтому я согласилась, вот, и хочу вам ее рассказать, но она попросила, чтобы я не показывала ее инстаграм. Она хочет быть анонимом, потому пусть она будет анонимом, я не буду показывать ее аккаунт. Так что вот так вот. И начнем. Был день, вот, ну, она утром пошла на работу, вот, она работала, я не помню уже где, она работала, по-моему, в ресторане, вот, что я забыла, вот, и вечером она вернулась домой, вот, она жила с родителями, вот, и родители были по делам, и родители ей сказали, что они будут поздно вот, домой вернуться, поздно. Поэтому она знала, что как бы, вот, родители вернутся поздно. И она приехала с работы домой, вот, и она решила посмотреть фильм. Она купила там чипсики, газировку, ну, вкусняшки, вот. Все к просмотру фильма, она начинает смотреть фильм. Вот, и как она слышит какой-то стук в дверь, вот. Ну, она решилась пойти посмотреть, но она знала, что родители вернутся поздно, поэтому догадки, кто это мог быть, вот, она как бы не знала, вот. На тот момент было уже поздно, было 10 часов вечера, вот. И она пошла посмотреть в глазок, ну, там дверь у них, и там был глазок. Она посмотрела, и там никого не было, вот. Она подумала, может, ошиблись двери, вот. И поэтому она не придала этому ничего, типа просто ошиблись. Вот. Ну и она пошла дальше смотреть фильм. Вот. Как она... Там прошло, по-моему, 2 минуты, и она снова слышит стук в дверь, вот, и она снова идет посмотреть, кто там. И на этот раз, ребят, тоже там никого не было, вот. Она подумала, что уже кто-то, блин, ну, над ней шутит. Вот. Ну, короче, она тоже посмотрела, никого не было, и она пошла дальше смотреть фильм, как бы, и все. Вот. Ну, и не тут-то было, ребят, уже прошло 5 минут, не больше 5 минут, как снова она слышит стук в дверь. Вот, и она снова идет смотреть, кто это. И, короче, ребят, как оказалось, там опять никого не было. Она уже реально, ребят, была злая, вот. Но тоже, как бы, ничего, она пошла дальше смотреть фильм, вот. Ну и дальше уже ничего не происходило. Уже больше таких стуков в двери не было. Потому что потом уже вернулись ее родители, вот. И как бы все. Вот такая вот, ребята, была мини-история. Вот. Пишите, ребят, в комментариях по поводу этой истории. Как вы думаете, кто мог стучать в дверь в 10 часов вечера? Вот. Так что обязательно в комментариях еще, ребят, пишите, какие вы хотите видеть видео на моем канале. Будет очень интересно, ребята, читать ваше мнение. Вот. Так что, ребята, всем пока. Всем до новых встреч. Всех люблю. Пока.